Как известно, в целом кашель – это защитная реакция, и он направлен на выведение патологического секрета из бронхолегочной системы. В основном мы даже не задумываемся о том, что кашель может быть и в физиологических условиях, поскольку это бывает крайне редко. И только тогда, когда организм находится в статическом положении. Допустим, во время сна глубокого, когда мы не переворачиваемся, либо в каком-то расслабленном состоянии, в релаксе, все равно слизь образуется, она накапливается, и в обычных условиях мукоциллярный клиренс вполне справляется в этих ситуациях. Как только достигается количество секрета пограничного уровня, критического уровня, безусловно, будет включаться тогда кашлевой рефлекс, который позволяет нам очистить трахеобронхиальную систему, и в целом этому способствует взаимодействие мерцательного эпителия, адекватно растворимых в кавычках ресничек, в очень подвижном, в легко подвижном коллоидном состоянии геля. Это та часть бронхиального секрета, которая соприкасается непосредственно с мукоциллярным клиренсом. Как только возникает воспалительный процесс, либо большое количество инородных микрочастиц адсорбируется на слизи, проблемы с выведением, безусловно, приведут к тому, что мукоциллярный клиренс не сможет адекватно очистить, санировать трахеобронхиальное дерево, и тогда будет подключаться кашлевой рефлекс. В нормальных условиях, еще раз повторюсь, достаточно энергии движения ресничек для того, чтобы от дистальных отделов к проксимальным все время продвигать образующуюся слизь, которая многокомпонентной содержится у любого человека, который в этот момент адекватно себя чувствует. То есть, по сути, отсутствие кашля, кажущегося абсолютным, на самом деле не сопровождается истинным положением, потому что 2, 3, 4 эпизода в течение суток кашель все равно бывает. Итак, если этот бронхиальный секрет становится патологическим, а это бывает тогда, когда действительно произошло воспаление, банальные острые респираторная вирусная инфекция, либо вирусно-бактериальная, либо более тяжелые варианты бактериальная, приведет к тому, что количество слизи увеличится. Помимо этого изменится состав слизи. Слизь станет более вязкой, густой. Изменится соотношение геля и золя. Именно это приведет к тому, что образующийся в большем количестве и с патологическими свойствами бронхиальный секрет не сможет быть адекватно выведен за счет только мукоциллярного клиренса. А если мы с вами вспомним еще и особенности в этой ситуации работы мерцательного эпителия, вот здесь, конечно, это схематичная картиночка, но тем не менее, посмотрите количество ресничек и их существенное уменьшение, когда имеет место воспаление. Все это, безусловно, приведет к развитию защитной реакции. В этой ситуации кашель – это защита, это компенсация. Но любая компенсация всегда может достичь своего какого-то уровня пограничного, которое затем становится одним из звеньев, увы, патогенетического состояния. Вот так иногда это все и возникает. Мы теперь подходим к очень важному, интересному моменту, который всегда нравится практикующим врачам. Кашель, так же как и насморк, так же как и лихорадка при респираторной инфекции, самокупирующиеся симптомы. И по большому счету у подавляющего большинства людей, и детей в том числе, через 3 недели эти симптомы купируются без нашего с вами лечения. И в большинстве случаев, если речь идет о обязательной страховке, в странах, где страховая компания обеспечивает медицинскую помощь уже не одно десятилетие, а то в ряде стран и столетия, вспоминайте первые трейд-юнионы, больничные кассы и так далее, не выписываются лекарства для купирования симптомов при острой инфекции респираторного тракта. Почему? Потому что там доказано, что лекарства должны тратиться только в том случае за счет кассы, когда это заболевание само по себе не пройдет. А острая респираторная вирусная инфекция закончится сама по себе. И здесь возникает коллизия. Мы понимаем, что симптом можно купировать быстрее, не ждать 3 недели. И поэтому мы назначаем лекарства. Народ, который к этому привык, если вы бываете за границей часто, не удивляйтесь, когда без стеснения вдруг кто-то останавливается, чихает, кто-то сморкается, вытаскивает из одного кармана использованный платок, выбрасывает его, из другого кармана ищет запасной платок. То есть это все в порядке вещей. Если у тебя добровольная страховка,
ты сам платишь деньги за свою страховку, да, тебе выпишут любые лекарственные препараты, в том числе и те, которые у нас нещадно подвергаются сомнению. Гомеопатические препараты за счет добровольной страховки оплачиваются. И вот возникает вопрос. Лечить или лечить симптомы, которые через 3 недели у 97% пациентов купируются. Юлия Андреевна, как молодая мама, смотрит на меня с чувством, с одной стороны, как настоящий фундаментальный исследователь, она все прекрасно понимает, но трепетное сердце матери говорит, как же я буду 3 недели ждать? Но Юлия Андреевна наша коллега, и поэтому она не будет писать на меня жалобы, что я не лечу ее ребенка. А социум обязательно воспользуется сайтом Департамента здравоохранения, Министерства, а то и выше, к самому президенту напишут, что врачи-педиатры нас не лечат. Мы не пойдем по этому пути. Больше чем 100 лет назад один из лидеров одной из революций в нашей стране сказал, что у нас путь другой. Поэтому мы лечим симптомы. И в отношении лечения симптомов вот как раз эти вещи все и происходят. Давайте посмотрим, на самом деле, насколько то, что я сейчас с вами обсуждаю, имеет реальную силу. Имеет. Посмотрите, пожалуйста. Вы можете найти в МКБ, а это классификатор нозологический. В МКБ вы можете увидеть рубрикацию, которая характеризует симптом кашля, до тех пор, пока не будет установлена причина. Вот если кашель затяжной, более 3-4 недель, надо искать причину, а страховая компания ведь нашу услугу должна каким-то образом оплатить. Вот поэтому есть такая придумка. Вы видите, R05, кашель. Для того, чтобы причину все-таки найти, необходимо вспомнить пропедевтику. Позвольте, я не буду вас агитировать за советскую власть. Все это мы хорошо знаем, но, к сожалению, не всегда идем по этому трудному, но правильному пути. Мы пытаемся сразу назначить какое-то лечение. На самом деле, именно это и становится одной из дополнительных причин затяжного течения кашля. «Зри в корень», говорил Козьма Прутков. Увы, не всегда мы смотрим туда, по вершкам и корешкам начинаем проходиться. Очень важно оценить клинические проявления, которые сейчас изложены у вас на этих слайдах. Вот без этого мы не двинемся в сторону верификации причин. Это очень важный момент, доктора. И начинать нужно отсюда. Вероятнее всего, подъем заболеваемости коклюшом в течение нескольких лет заставил нас вспомнить о том, что не все решается с помощью вакцинации, тем более, что подавляющее большинство детей с пролонгированным кашлем, кстати, есть работы, более 60%, у детей, у которых нет аллергической патологии, не доказана атипичная этиология инфекции, оказывается, переносят коклюш. Даже привитые, даже те, которые вроде бы как вакцинировались без нарушения календаря. Не обсуждаем, почему это, хотя причины для этого наверняка вам знакомы и интересны. Неправильное хранение вакцин, вакцинация детей, которые не ответили, а это нередко бывает, которые не ответили на прививку. Собственно, поэтому и нужны ревакцинации. Кстати, обратите внимание, что во многих странах на сегодняшний день в календарь введены ревакцинации в школьном и во взрослом состоянии. У нас зарегистрированы вакцины, которые разрешены. Кстати, вот на прошлой неделе было письмо главного детского инфекциониста. Если для вас интересно, к курсантам я обращаюсь. Скан этого письма я дам в отношении того, как нам можно вакцинировать детей, несмотря на то, что не внесены пока изменения в национальный календарь прививок вне календаря. Разрешено, официально уже есть для этого разрешение. Все это мы должны обязательно оценивать для того, чтобы понять, какая причина. И вот теперь в отношении причин. Все-таки на первом месте это инфекция. На первом месте затяжной кашель обусловлен инфекциями. Да. Либо постинфекционной гиперчувствительность бронха. Инфекционный компонент ушел, воспаление ушло, но гиперреакция сохранилась. И если вы вспомните, то эта же гиперреакция играет роль и в хронических заболеваниях. Бронхиальная астма. Ведь с современных позиций мы понимаем, что это не только сенсибилизация, но еще и постоянно поддерживающая воспаление, вот эта гиперреактивность бронха. Здесь немножко другое, постинфекционное, но оно все равно бывает. Посмотрите, более 70%. Это все-таки инфекционный компонент. Вот наши неопубликованные данные, которые свидетельствуют о том, что так же, как и в большинстве случаев публикаций отечественных, зарубежных, более 70%. Это все-таки инфекция. Примерно такие же результаты представляет главный детский пульмонолог Юрий Леонидович Мизерницкий. Кстати, сейчас будет Ирина Николаевна защищаться диссертация из его отдела, посвященная верификации причин затяжного и хронического кашля.
Причем он обращает внимание, ну, поскольку здесь были большие возможности аллергологического обследования, посмотрите, треть аллергологическая проблема, а у более старших детей, у школьников 60%. Как причина вовремя нераспознанных, по-старому, респираторных аллергозов. Итак, вот это две основные причины, но мы не должны забывать с вами и о других причинах. Увы, нередко ребенок безуспешно лечится различными наборами препаратов, а причина-то совсем другая. Совсем другая, об этом нужно помнить. Это те случаи, которые редко до метко. Причем, обращаю ваше внимание, ведь четко доказано, что тикоподобные состояния, они могут проявляться в том числе вокальными типами. Обратите внимание, нозологическая форма в МКБ существует, психоденный кашель. Понятно, что это диагноз исключения, когда все остальное наиболее частое. Инфекции, аллергическая патология, более серьезные вещи, допустим, аспирационный синдром, инородное тело, компрессионные синдромы. Кстати, среди компрессионных синдромов очень важный момент, поскольку сегодня уже обсуждались вопросы, связанные с необходимостью онконаправленности, нацеленности. Об этом тоже не нужно понимать. Поэтому вся группа препаратов, которые мы используем от кашля, ну, такое примитивное название, должны назначаться строго по показаниям. Среди них муколитики должны применяться только тогда, когда имеется мокрота вязкая, густая, плохо отделяемая. Назначать муколитики без этих показаний, но это значит не иметь возможности применить препарат, направленный непосредственно в цель. Вот это модное словечко, таргетное, да, это что такое? Цель, таргет, цель. Цели нет. Стрела летит просто в воздух, попадет, не попадет. Ну, благо там у некоторых из них есть и другие там антиоксидантные свойства и так далее, и так далее, и так далее. Но цель-то будет достигнута тогда, когда комбинированное действие будет. В этом отношении вся группа мукоактивных препаратов, обратите внимание, вот может быть следующим образом представлена. Группа препаратов ацетилцистеина и амброксона преимущественно разжижают, это хороший эффект, мы понимаем об этом. Дополнительно еще, если говорим о карбоцистеине, еще и действуют на бакаловидную клетку, нормализуют, то есть уменьшают выделение избыточной слизи и нормализуют состав слизи, то есть вот именно эти слои, гель-золь. Вот фактически это потенцирует дополнительно еще и мукоцилиарный клиренс, если используются эти препараты. Ну и в целом, говоря о этой группе препаратов, совсем недавно было доказано, что карбоцистеин дополнительно может неспецифическим своим эффектом помогать в элиминации вирусов. Вот в частности, мы обратили внимание на эту работу Юрий Леонидович Мизерницкий, что намного быстрее, если используется карбоцистеин флюидрек, быстрее купируются симптомы, обратите внимание, купируется кашель, и в среднем госпитализация у этих детей имеет более короткий период. Почему? Оказалось, вот это фундаментальное исследование, оно не многое объясняет. Оказалось, что карбоцистеин блокирует, уменьшает провоспалительные эффекты, он уменьшает активность молекул адгезии, которые являются рецепторами для риновирусной инфекции. Далее. Они уменьшают продукцию интерлейкинов провоспалительного ряда, интерлейкин-1, интерлейкин-6, интерлейкин-8, и это дает возможность вот эту цепь, обратную цепь, просто-напросто прервать. Целая серия исследований, свидетельствующих о том, что если обрабатывается карбоцистеином эпителиальная ткань трахеи и бронхов, то уменьшается экспрессия молекул адгезии, уменьшается количество тех самых компонентов, которые активируют в дальнейшем интерлейкины воспалительного ряда. Это приводит к тому, что в конце концов, обратите внимание, количество вирусной нагрузки, если мы говорим о обработке карбоцистеином, существенно уменьшается по сравнению с контролем. Интенсивность свечения, вы видите, меньше. Таким образом, делаем вывод, что в целом ряде случаев дополнительным эффектом при назначении препаратов мукоактивного ряда у детей с острой вирусной инфекцией при наличии показаний вязкая густая мокрота могут давать помимо ожидаемого эффекта еще и эффект уменьшения вирусного воспаления. И это позволяет быстрее купировать этот симптом и в целом улучшить состояние ребенка. Спасибо.